Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже милостив, будем и грешному. Боже, очисти мя грешного и помилуй мя. Боже милостив, будем и грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сы и вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю, приди, и вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси, блаже, души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Восставши от сна, припадаем ти блаже, и ангельскую песнь вопием ти сильне. Свят, свят, свят еси Боже, Богородицу и помилуй нас». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице, свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и ко Его ж до деяния обнажаться, но страхом зовем в полунощи, свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троице, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя еси с обеззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигл мя еси, воеже утреннего ти, и славословите державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста,
поучайтесь о словесем Твоим и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедание сердечнем, и воспевайте Всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе, единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, якуда оправдившися во слове всех Твоих, и победивши в них да судите ти, себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех родимя мати моя, себо истину возлюбил еси, безвестное и тайное премудрости Твои я, явил ми еси, окропиша мя иссопом и очищуся, омыши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему удаси радость и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Воздажь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди мя. Научу беззаконное путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави мя от крови Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотелось жертвы, дал бы хубо все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да содержатся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу им же вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечася, распятого жезаны при понтистем Пилате и страдавша и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца. И в Духа Святаго Господа Животворящего, иже от Отца Исходящего, иже со Отцем и Сыном, споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую церковь, исповедую единокрещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя.
да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночную песнь приношу Ти, спасе, и припадая вопию Ти, не дажд ми уснуть и во греховне смерти, но ущедри мя, распныся волею, и лежащего мя в лености ускори в восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и посне начнем, воссияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыка человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе. Помози ми на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бы еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель. А Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия, без напасти прийти от всякого зла противно. Ты сам, Владыка, всяческих творче, с подобием истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Боже сил и всякие плоти, вышних живые и насмиренные презирай, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенные человеков яви предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение. Сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверных Тебе устен творим. И остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами. И очистены от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. В Он же со славою Судья всех приидет, кому жда отдать и по делам Его, да не падше и обленившийся, но бодрствующе и воздвижене в делании обрящимся готови, в радость и божественный чертог славы Его совниде, и деже празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бы еси истинный свет, просвещай и освещай всяческая, и Тя появится тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Божий и Господи милости, творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, их же не с числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашей и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тя, яко не погубил иси нас со беззакониями нашими, но человеколюбствовал иси обычно, и в нечаянии лежащие ны воздвигли си, воеже славословите державу Твою.
тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, очиса, и ум наш от тяжкого сна лености восстави. Отверзи наши уста, и исполни я Твоего хваления, якуда возможем непоколеблемо петь же и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном и Всесвятым, и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати, ступати право мя настави путем крестовых заповедей, бдете к песне укрепи, уныния сон отгоняющий, связано пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту. В нощиме и во дни сохраняй, борющих враг избавляющий мя. Жизнодателя Богородшая, умершленными страстьми оживи. Я же свет не вечерне родшая, душу мою ослепшую просвети. О, дивная владычня палато, дом Духа Божественно мене сотвори. Врача родшая, уврачуй души моей я многолетные страсти, волнующаяся житейскую бурею, ко стезиме покаяния направи. Избави мя огня вечноющего и червя, жезлага и тартара, да мя не явиши бесом радование и же многим грехом повинника, ново сотвори мя обетшавшего нечувственными пренепорочное согрешение. Странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли. Небесными улучите веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего. Струю давай мне слезам пречистая, души мои я скверну очищающий. Стенание от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою прими и Богу благоутробному принеси. Превыше ангел, мирскагами превыше слития сотвори, светоносное сене небесное, духовную благодать во мне направи, руце воздею и устне к похвалению, осквернены скверную всенепорочная, души тленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился еси, якуда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати, молю тя. Ащебо отдел спасеши мя, несть все благодать и дар, но долг паче. Ей многие в щедротах и неизреченный в милости. Веруй, бо мя рекли сё Христе мой, жив будет и не узрит смерти вовеки. Ащубо вера, я жив тя, спасает отчаянные, все верую спаси мя, яко Бог мой, если ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящище бо дел отнюдь оправдающих мя. Но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоей вечная. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнуть мя от Твоей я руки и ограды. Но или хощу спаси мя, или не хощу, Христе, спаси мой, предвори скоро, скоро, погибох. Ты бы, еси Бог мой, от чрева матери моей я, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите Тя, яко же возлюбих иногда той самый грех.
и паки поработайте себе, без лености точно, як уже поработах прежде сатане льстивому. Наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь место лукавому демону обладать мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствую ишую и худую мою руку и настави меня на путь спасения. Есть святый ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянные моя души и тела, вся мне прости, елики метя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших в пришедшую ночь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневую Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсти своем, и достойно покажет мя раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего. И погаси пламень страстей моих, як униж есть и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенный си от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святые угодничи Божии, яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику о душе моей. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивное даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Достойно есть якого истину, блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Богословородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословие, не дашь дми. Дух же целомудрия, смиренно мудрия, терпения и любви, даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти меня грешника.
Боже, очисти меня грешного. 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 Боже, очисти меня грешного и помилуй меня. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дашь мне, дух же целомудрия, смиренно мудрия, терпения и любви, даруй мне рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй мне зреть и моя прегрешения и не осуждать и брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех Твоих святых, помилуй нас. Аминь.